Есть у нас в эфире наш гость. Здравствуйте. Здравствуйте. Доброе утро, слава Украине. Героям слава. Ну вот по поводу ударов ночных БПЛА по Рязани и Казани, там были слышны взрывы. Есть предположение, что удары были по военным объектам, нет официальной информации, но что там могло быть целью для БПЛА? Ну, в первую очередь, конечно, в Казани это традиционное производство авиационных, в первую очередь, компонентов, ну и самих самолетов. Это стратегического уровня, те, которые наносят удары по нашим городам, стратегическими ракетами, это баллистическими, крылатыми. Поэтому удары по заводу – это, конечно, очень мощный фактор нейтрализации и ремонта, и, возможно, производства новых, так как они в очень ограниченном количестве. И вторая составляющая – это, конечно, вертолетный завод, тот, который ежедневно производит ремонты как раз авиационных механизмов, в первую очередь, вертолетов. Ну и производство. Это Казанский единственный такой большой завод, где производятся вертолеты разных типов, которые снабжают армию, которые наносят постоянные удары по нашим войскам. Поэтому в данный момент это стратегическое значение для нейтрализации не только производства, но и ремонтов, возможно, их, так сказать, переоснащения, потому что сейчас они пытаются оснастить системами как бы противодействия нашим ППО, более целевые форматы программ. Это новейшие, так сказать, системы, которые получают контрабанды и насыщают как раз авиационные, ну, в первую очередь, самолеты и вертолеты как раз такими моделями. Поэтому их уничтожение это позбавляет их возможности вести эффективную боевую часть и, конечно, наносить террористические удары по нашим территориям. Ну вот действительно мы подметили, что довольно много ударов по разным объектам российским с начала этого года уже произошли. Даже вот Энгельс традиционно снова принимал гостей, да, и в Тульской, и Казанской области обломки падали на разные химические предприятия, на нефтебазы. Почему так происходит? Где российское ПВО? Оно уже не справляется? Ну, в первую очередь, мы уже говорим о стратегии, что мы начинаем наводить наши основные силы средства. Это большое количество беспилотников и же отдельные системы ракет украинского производства на разные объекты на территории России до 2000 километров. Это и заводы, нефтебазы, склады боеприпасов. Это аэродромы, которые запускают или поднимают стратегические бомбардировщики или тактические, которые ежедневно создают проблемы нашим воинам. Это удары кабами, управляемые как раз снарядами. То есть то, что именно ракетами также, то, что сейчас можно нейтрализовать на земле, является самым эффективным способом недопущения проведения ими боевых операций. Поэтому вот такие удары, о которых мы говорим, это, конечно, уже новая тактика ведения войны. С одной стороны, мы противодействуем врагу на фронте, уничтожаем его большие резервы от 1680, как в прошлый, так сказать, день, вот до 2000 часто, и за неделю буквально почти 10 500. Это 2 дивизии, за месяц это армия, 45-47 тысяч. Поэтому уничтожение тех сил и средств, которые они снабжают, это авиация, это бронетехника, это, конечно, боеприпасы и, самое главное, нефтепродукты, которые необходимы и самолетам, и тягачам для ракет, и, соответственно, танкам, БТРам, БМП, реактивным системам. То есть без этого ничего не работает, не стреляет, и не ездит, и не перемещается. Поэтому такие удары, о которых мы говорим, это сейчас основной приоритет. Я думаю, он будет и дальше иметь очень мощное развитие. Систем ППО на все объекты не хватает. Они являются эффективными. «Панцер-С», если мы говорим, ну так традиционно Россия их декларирует как самые мощные, или С-400, С-300, они, во-первых, не всегда могут закрыть небо, как мы говорим, над конкретным объектом, так как мы разрабатываем целую операцию. Не просто беспилотники летят. То есть одни отвлекают систему ППО, другие направлены прямо на систему управления ППО или, например, управление полетами. Они просто не ожидают, что такие удары будут прямо по этим комплексам. Ну и отдельно, конечно, по основным объектам, которые подлежат ударам. Поэтому так разобщаем и рассредоточим их системы. Часто они дезориентированы. Ну и самое главное, что на все объекты, а их
сотни только в районе действий наших беспилотников и ракет. Все окружить системой ППО невозможно. Вот, самые большие ресурсы используют возле Москвы, Санкт-Петербурга. Это то, что в них традиционно, как уже стратегия обороны по противодействию различным летательным аппаратам, начиная от ракет, беспилотников, других систем, самолетов. Так они секторально. Например, то переместили в Крым по ряду объектов, но мы также наносим удары по аэродромам, они ничего не умеют сделать. То наносим удары по С-400 в Крыму же там, и на других, так сказать, территориях. Это уничтожаем уже систему их ППО непосредственно. То конкретные объекты, о которых мы говорим, которые или являются пусковыми площадками для пусков тех же самолетов, ракет или беспилотников, или системы обеспечения боеприпасов. Вот такая модель разобщает и систему противовоздушной обороны, и уменьшает ее эффективность. Но самое главное, в России недостаточно. Они сейчас не могут произвести большое количество, потому что вот как раз система противовоздушной обороны, РЭПы, требуют высокотехнологических, так сказать, комплектующих, которые раньше они получали от Германии, Франции, Великобритании, Японии, США и других стран. Сейчас пытаются что-то контрабандой, что-то заменить китайскими комплектующими, но они не являются такими эффективными, тем более изготовлять их массово, чтобы защищать такие объекты, практически сейчас в России нет достаточных возможностей. Давайте далее поговорим о фронте. Покровское направление. Россияне пытаются продвигаться, перебрасывают подкрепления. И по информации военных, с того же Кураховского направления переброска идет. В мясные штурмы бросают практически безоружных коллег на костылях. И такие случаи есть. Расскажите подробнее, что сейчас происходит на Покровском направлении и почему для противника именно Покровск сейчас в приоритете? В первую очередь, это политическое решение Путина до инаугурации захватить Покровск. Это было задание номер один. Он не реализовал его. Уже мы говорим сегодня 20-е. Сегодня уже после обеда начнется инаугурация. И поэтому все эти политические заявы и конкретные сроки для агрессивных, так сказать, подразделений России, они не реализованы. Поэтому попытка еще была последние дни решить эту задачу. Вторая составляющая, захватив Покровский, весь этот сектор, они предполагают, что развернуть наступательные операции дальше на Краматорск, Константинку с другого сектора, Часового Яра, и на Славянск, то есть захватить всю Донецкую область. Это уже более стратегическая задача, она давно стоит Путина, он ее назвал как завершение первого этапа спецоперации, хотя это один из этапов агрессивной войны, мы прямо говорим широкомасштабной. Но и это не удается. Поэтому стратегия захвата этого края практически провалилась. Хотя он также, кроме Покровска, понятно, тут уже концентрируют все силы, перебросив бывшего Кураховского, сейчас Новопавловского, подтянули ряд ресурсов с Запорожской области, сняли или где-то не направили на Херсонщину. То есть мы видим попытка концентрации где-то 50-60 тысяч. Но это недостаточно для такого мощного укрепрайона, тем более очень по географии большого, для того, чтобы направить операции. Как отмечали ранее, на Авдеевском направлении он задействует 110 тысяч. То есть это громадное количество. Поэтому в данный момент такие перемещения, они не позволяют наступать эффективно, поэтому пытаются обходить с разных сторон, как мы говорим, в первую очередь с юга, где вот эти группирования они снимают, бросают всех. Сейчас никто не может попасть в госпиталь, по нашим данным, если легко, средне ранен. Поэтому вот эти факты, которые мы говорим, что уйдут там типа коллег, это раненые. Это те, которые именно не могут сейчас уйти с поля боя под приводом того, что они где-то не имеют возможности по ранению. Потому что всех в бой, всех на убой, если правильно сказать. Поэтому в данный момент все то, что есть, бросается как последний резерв. Больших резервов, даже подтяга с юга, они не имеют. Поэтому в данный момент мы имеем в день до 90 атак. Ранее, помним, было 35, 40, 45, а сейчас уже почти под сотню. Это как бы такая, знаете, безысходная ситуация, но она очень опасна, потому что все-таки бросаются все силы
Мало того, их подпирают заградотряды, чтобы никто не отступил, поэтому идут все подряд. И в данной ситуации, да, они где-то пытаются продвигаться, но, прямо скажу, наши вооруженные силы, наши ребята, вот мы с ними общаемся, постоянно держат позиции, да, где-то отходят, но уничтожают львиную часть. Вчера буквально до 300 человек убитыми, пораненными было врага именно в этих секторах, буквально в конкретных направлениях, например, там Шевченко, там и другие, где они их просто-напросто сметают с лица земли. Поэтому действительно жаркий бой, тяжелый, прямо скажу, и мы стоим. Я думаю, что отрабатываются еще дополнительные меры по деблокированию, там, где они зашли. Вот, они пытаются сейчас перекрывать трассы, в первую очередь, конечно, две. Это Кривой Рог и Покровск, одна из ведущих трасс, и Мирноград, Покровский. По этой ситуации мы держим позиции в плане того, чтобы враг не мог их перерезать и не создал условия как бы окружения и недопущения поставки нашим вооруженным силам как раз боеприпасов в первую очередь, потому что это самое главное, ну, дополнительной живой силы техники. И, конечно, это удары с фланга, которые будут позволять именно деблокировать их действия, а тем более, возможно, эффективно контратаковать. Как мы провели даже ряд операций в Торецке, которые враг считал, что захватил. Мы провели по деблокированию нескольких улиц и провели возобновление позиций. Также в Часовом Яре, когда они пытались продвигаться по отдельным улицам, уже заявляли о захвате завода, как раз огнеупорных материалов, провели массированные огневые атаки по этому сектору, по самому заводу, и зашли на территорию завода, то есть возобновили там позиции. То есть идет переменно тяжелая борьба на конкретных секторах, но мы не даем реализовать этот план захвата всей Донецкой области и основных 3 ключевых города, которые мы сказали. Действительно, бросают на убой россияне своих солдат, но пытались до 20 числа что-то захватить, да, взять Покровск. Не получилось. Вот сегодня уже инаугурация. Давайте об этом немного поговорим. Дональд Трамп возвращается в Белый дом. Как думаете, сегодня обещают уже множество указов, что он подпишет. Возможно, среди них будет что-то и по Украине. Останется ли поддержка Соединенных Штатов на том же уровне после прихода, снова возвращения Трампа? Ну, в первую очередь, я думаю, что будет сама стратегия поддержки меняться. Да, действительно, в военном плане это будет продвижение тех программ, которые есть. Так как тут задействованы, в первую очередь, программы военно-промышленного комплекса США, а военно-промышленный комплекс, как правило, это базовая доминанта республиканцев и самого Трампа. И разорвать контракты, поставки вооружения техники, это, конечно, подорвать свою, так сказать, базовую доминанту финансовую. И те силы, они очень мощные в США, которые формируют политику Соединенных Штатов Америки не только оборонной, а в стратегической сфере. Это первая составляющая. И, конечно, вторая – это изменение возможностей давления на Россию, более прямых, потому что буквально вчера ряд представителей администрации Байдена сказали, что мы не имели цели, чтобы Украина победила в войне. Да, отстаивала свои интересы, сохраняла независимость, демократию, но вот цели, чтобы победить Россию, так не стояло. По ряду причин, в первую очередь, чтобы не создать условия противостояния аж до ядерного конфликта, как они заявили. Ну, с другой стороны, чтобы не формировать какие-то самые тяжелые сценарии для войны, когда Россия не только по Украине ударит по НАТО, так как будет обвинять, что НАТО вступило в войну, и много других, я прямо скажу, не совсем обоснованных аргументов. Подача вооружения, техники, передача новейшего поколения первые дни буквально войны, вот, 5-6, позволили легко, прямо на тот период, справиться с российскими войсками, и они бы были вынуждены выйти с территории Украины под мощным огневым давлением. Но это администрация не сделала, поэтому Трамп сейчас, кроме продолжения ряд проектов, я думаю, будут в первую очередь, конечно, переговоры с Путиным. Предполагается, что на ближайшие буквально день-два будет телефонный звонок Путину. Но это по схеме дипломатии предусмотрено, что пришедший президент звонит тем, которые считают приоритет. Это был Си Цзиньпин в первую очередь. Ну, это, я думаю, ряд других лидеров, уже те, которые прибывают на инаугурацию, небольшое количество с ними.
будут краткие переговоры. Ну и, конечно, те приоритеты, которые я сказал, это Украина, это Ближний Восток, поэтому переговоры с Путиным он уже наметил. Это будет позиция давления. Одна позиция, мы сейчас с ними работаем активно. Какие аргументы? Это возможность не только продолжения помощи, а оказания помощи на порядке выше и вооружение техники выбрасы новейшего поколения, которые не будут давать шансов не наступать, а тем более уже будут превращаться в позицию нашей давления на врага и возможность, так сказать, проведения массированных ударов и контрударов по врагу, которые будут, конечно, нейтрализованы по всех секторах. И основные могут быть даже прорывные удары. Но это перспектива. Ее нужно показать Путину реально. И Трамп с его решительностью может это заявить конкретно, как один из факторов давления на то, что или все-таки будет усиление позиций, и ты проиграешь, или все-таки идешь на мирный переговорный процесс, выходишь с территории Украины, там по отдельным секторам нужно будет еще договариваться, но и гарантии безопасности. Но тут и другие, конечно, темы. И оперативная составляющая очень большая, мы ее сейчас не озвучим, но она есть. Я знаю просто команду Трампа и Трампа лично, а есть чем аргументировать до критических систем для России. Точно та же энергетическая, экономическая, технологическая, санкционная, ну и, конечно, объединение с другими странами в плане формирования миропорядка, включая Китай и третьи страны, которые влияют на мировой процесс и могут давить на Россию. Это тоже правильный ход. Все эти аргументы в совокупности должны составлять общую программу действий, пониманием того, что Путин, так сказать, будет принимать, что нет, но это как раз важнейшая составляющая, что эти все аргументы должны быть реальны, критически для Путина, и, соответственно, отработан путь дальнейшей реализации. Как прекращаем военные действия, как Путин отходит с территории, как формируется контроль за территорией, чтобы не возобновил он новые свои агрессивные планы. И, конечно, общая модель миропорядка, которая создает модель безопасности и противодействия любому агрессору с юридическим, практическим механизмом действия стран с первого дня такой агрессии. В первую очередь, конечно, России. Поэтому планы есть. Администрация сейчас дорабатывает. Я думаю, в процессе уже контактов с самим Путиным, одной с другими партнерами и с нами, в том числе, будет выработана общая стратегия мира. Это тяжелый, сложный процесс, и нужно на него влиять с нашей стороны, потому что мы самая заинтересованная страна, чтобы не решали без нас. Такие попытки и голоса в администрации Трампа, к сожалению, звучат. Я думаю, что мы должны очень плотно работать, тем более профессионалы, которые знают и интересы США, знают саму команду Трампа, как на нее влиять, как влиять на Россию, как привлекать другие страны к такому процессу. До дня инаугурации Трампа Кремль ставил задачу своей армии вытеснить украинскую армию из Курской области. И по информации, мы видим, что не удалось, и по информации главнокомандующего ВСУ Александра Сырского, россияне стянули в Курскую область 67 тысяч военных, плюс остатки северокорейцев. И по поводу северокорейцев Сырский также сказал, что войска КНДР действуют по устаревшей советской тактике. Ну и из общего числа этого контингента уже половина была или ранена, или уничтожена. Что происходит в Курской области сейчас? В Курской области мы ведем маневренную войну. То есть такая большая концентрация войск, конечно, создает большие проблемы нашим подразделениям, но там самые подготовленные, элитные и хорошо оснащенные войска. Мы не стоим просто в обороне, наносим удары с флангов, с тылов, секторально, дезориентируем противника и дезинформируем в отношении своих операций в одном месте, наносим в других местах, как на протяжении 2 недель мы показали на практике. Уничтожили целые батальоны противника, большое количество севернокорейцев, до 300 человек только убитыми, а всего уже до 4400. Это громадное количество, это практически 40% всего контингента, который там находился. Наносим секторальные удары, потом как раз соответствующие ресурсы, и там, где враг не ожидал, это продвижение в 3 направлениях было. Враг пытается все брать силой, утюжить все то, что может быть, как и по территории Украины, так и по своим территориям, села, города, уничтожая все, что есть. То есть они считают, что это их территория, что это их граждане. То есть тут уже вопрос такой общего, такого формата террора в войне и против своих также.
Поэтому мы уходим с определенных мест, где концентрируются ударные группы врага, и создаем серию зоны и наносим огневые валы на это направление. Почему и такие большие потери? За время буквально операции на Курском направлении до 43 тысяч уже уничтожено. Тут еще 67. Большое количество, большое группирование. Поэтому противостояние с ними – это важная составляющая не только в плане переговорного процесса, это мощный аргумент. Это то, что уничтожаем большие резервы, как мы сказали, и включая севернокорейцев. Это оттягивание войск. То, что вот 67 пошли бы на Покровск, на Часов Яр, вот, возможно, даже на Запорожское направление, до Днепропетровска, как планируется, а сейчас резервов нет идти туда. Поэтому важнейшая составляющая, это, конечно, все больше и больше переламывания войск и недопущение их перемещения в другие чрезвычайно важные сектора боевых действий на территории Украины. Вот. И, конечно, это то, что военно-политический формат. Мы покажем, что Путин не имеет ресурсов даже на своих территориях оттеснить наши войска. Хотя он десятки раз дал сроки, задания, направил туда замминистра обороны, вот, для того, чтобы он решил эту задачу. Ничего не получается. Так как мы видим, как по Покровскому провал, так же самое тут. Тут, конечно, мы недооцениваем ситуацию, что она легка, она очень тяжелая. Но то, что эффективно работаем, умело применяем нестандартную тактику для врага, он привык идти валом, как вот севернокорейцы идут просто колоннами, как отмечал Сырский, как во Вторую или Первую мировую войну. Вот они и массово гибнут или ранены. Вот, поэтому скоро, я думаю, пыл Ким Чен Ына в отношении обкатки своих спецназовцев и регулярных войск на нашей территории упадет. Потому что это будет просто перемалывание их войск и никаких перспектив их обучения тут и российской деятельности точно не будет. Николай Григорьевич, спасибо вам большое, что вы нашли время присоединиться к нашему эфиру и за этот разговор. Николай Маламуш, генерал, бывший глава службы внешней разведки Украины, был с нами на связи. Благодарим вас.